Сейчас вместе сидят. Вчера ночью всю ночь дрались. Серый очень ревнивый. Он посчитал, что черный украл любовь. Ну, потому что я болела, я не могла с ними заниматься. И он его лупил. Из комнаты выгонял, бесился, кричал. Вообще с ума сходил. Вот что значит кот, да, блин? Такой настолько ревнивый. А удивляться, что там люди ревнуют или еще что-то. Вот он просто уверен был, что черный кот у него любовь украл. Забрал его любовь.